Вот кое-где, кое-когда у нас случается беда. Из крана хлынула вода и оголились провода. Вдруг стала горькою еда, лед проломился у пруда. И кто же нас спасет тогда? Аркадий Паровозов? Аркадий Паровозов! Аркадий Паровозов! Как-то летом Саша с Машей собрались в ближайший лес прогуляться между елок и устроить там пикник. Саша с Машей на кухню потихоньку пробрались и холодные сосиски в холодильнике нашли. Взяли хлеба полбатона, соль в стеклянном пузырьке, а еще коробку спичек прихватили со стола. Саша с Машей погуляли между елками в лесу и сосиски захотели приготовить на костре. Нанизали их на прутик, словно это был шашлык. 33 еловых шишки положили вместо дров. Только чиркнул Саша спичкой, запылал костер тотчас. Но вокруг трава сухая тоже загорелась вдруг. А затем сухие ветки, а за ветками кусты. За кустами елки стали вдруг охвачены огнем. Испугались Саша с Машей, закричали «Ой-ой-ой!», но лесной пожар, похоже, им уже не загасить. Но Аркадий Паровозов запах дыма уловил, потому что от рождения тонким нюхом обладал. Он водой из речки быстро лес горящий загасил и на помощь к Саше с Машей поскорее поспешил. Им от копоти и сажи щечки, носики протер, а еще сказал такие очень нужные слова. Уважаемые дети, Саши, Машеньки, в лесу никогда не разводите вы, пожалуйста, костров. Постарайтесь это, дети, никогда не забывать, потому что мимо, дети, я могу не пролетать.